Сегодня будем играть метель. Метель у нас обновилась. Так, надеюсь, меня слышно. Вот обновилась, да. 0.500 версия, да. Вот у нас появились новые секреты. Так, ну что? Посмотри в окно, я увидел страшную маску кролика. Короче, это маска кролика, это у нас уже было. Это голова Юджин. Давайте начнем с первой головы. Сегодня Так, надо яркость чуть побольше включить. Надеюсь, меня слышно вообще или что? нужно выбираться Вот отсюда. только включил эту яркость, все сразу же понижается. Ладно, давайте искать, короче, проходим игру. Да-да-да, я, кстати, смотрел прохождение этой игры. Скоро будет новый еще хоррор. Хоррор Т уже. Первая, вторая часть. Ну, первые 2 головы там будет. Так что вот. Пока не на спидрайне, то есть... А зачем? Потому что уже и такая. 0, 1, Нужно быстрее 4, вернуться 7. в клетку. 0, 1, 4, 7. У всех коды разные. Я не знаю. Все, вроде все закрыли. Алло. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из Надо клетки. просто было зайти полностью в клетку. Также есть подсказки. Они вроде с интернетом, но я не хочу ими пользоваться. Погоди-ка. Так, давай, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все здесь так. Видимо, показалось. У нас Дед Мороз. Да. У нас Дед Мороз, поэтому... Поэтому да. Так, погнали. Короче, открываем дверку. Вот у нас все тут есть. Ой, что-то меня как пышнуло, так бас. Так, мы туда пойдем заберем ту маску, конечно, там... Я смотрел прохождение, короче, там все запутано, там очень долго. Надо будет еще превьюшечку сделать. Наверное, превьюшка будет тот снеговик, хотя не знаю. Можно, в принципе, маску. Ну, короче, надо будет как-то выйти, сделать как-то это, ну, скрин. И это будет превьюшечка. Так, ладно. Так. Гаечный ключик. Сейчас будем тут фигню бить. Часть кирки здесь есть. Не знаю, чем пошуметь. Я думаю, что вроде как вот здесь вот ничего нету. Вроде как. Значит, мы идем. Слушай, что это такое? Какие-то каракули. Так, а где Макс? Макс пропал. Видите, у нас кирка осталась, значит, она для чего-то тут нужна. А где этот засов? Вот он, все. Так, подожди, что-то мы пока что не успеваем. Хотя, ладно, все успеваем. Он сейчас принесет, наверное, отверточку. Да, отвертку принесет. Там мы найдем болторез. Болторезом откроем. Все сольем. Там уже будет рычаг, и мы дальше все с рычагом сделаем. Погоди-ка. Музон прикольный. Что-то здесь Ты не хоть так. музон? Видимо, показалось. Ха-ха-ха. Лучше погнали, еще будем проходить игру. Ну, сразу же ставим засов. Включаем панель, открываем дверь, врубаем электричество. Ну, просто заранее. Ой, извиняюсь. Погнали. Рычажочек, давайте врубаем лифт. Просто мандаринов объелся, поэтому рыгаю. А, блин, я дверь закрыл. Но я дурак. Черт. Какого черта? Я смотрел прохождение, короче, там надо будет потом код искать. Все по кайфу. Я так чуть немного заглянул просто.
Блин, муха, отстань. Вот что меня так крутит? Я не понимаю. Я могу это скинуть? Просто так попробовать. Сейчас ставим рычажочек и тупо... Так, ну там это... Нужно вроде где-то киркой проломить. Сзади вроде. Вот здесь, наверное, нет? А где? Вот здесь? Да, вот здесь. Где ты, черт возьми? Вот у нас код. Так, у нас уже пятерка есть, да? 5. Дальше у нас ищем другие числа. Тут у нас... Так, а если мы туда уйдем, то мы придем игру, да, получается? Нам это не... Так, там какая цифра была? 5. Это можно ковырять? Нет, ковырять не можно. Наверное, вот этот ковыряем сейчас. Вот ковыряли. И пошлите. Открываем. Собакин. Кстати, смотрите, то есть все прям новогодняя такая атмосфера. Собака с нами как будто играет. А где он? Вот он стоит, смотрите. Ну-ка. Взять нельзя. Так, давайте попробуем превьюшку сделать. Как-то вот так вот надо как-то встать, что ли. Наверное, как-то вот так вот. Наверное, я не знаю просто как встать. Или стоя. Давайте стоя попробуем. 2 скрина сделаю и снизу. Так вот. Дальше я выберу, ну, поговорю там с голубем, как лучше сделать. Дальше ищем цифры для того, чтобы открыть вот это вот. Мы можем уже ввести одну цифру. Кстати, вот там вроде дверь открывается, я не знаю точно. Все убрано. 2, цифра 2, окей, 5, 2, и, наверное, там 6 будет, я не знаю. Я вдруг угадаю. Смотрите, 5, 2, 6. Нет, гадать не буду. Хотя можем погадать, потом найдем где-нибудь цифру. 5, 2, 1, 5, 2, 2, наверное. 5, 2, 3, значит. 5, 2, 4. 5, 2, 5. 5, 2, 6. 5, 2, 7. 5, 2, 8. 5, 2, 9. Чего? Так там же 5 было. Подождите, что-то я неправильно, походу, делаю. 5, 2. 5, 2, 0. 5, 2, 0. Все. Получаем маску кролика. Да, все. Ок, давайте найдем эту цифру. Она, наверное, где-то в будке. Она просто с нами играет. Ладненько. Можем открыть. Что-то я боюсь. Господи, я уже обосрался. Давайте найдем цифру, где она может быть. Вот видите, можно здесь найти цифру 2. И она вроде как где-то здесь должна быть. Да, вот. Все цифры рассмотрел я. Получаем маску кролика и проходим игру. Хотя может пробовать к маньяку зайти, но я чуть боюсь. Ну, давайте ради контента. Маньяк вроде как стоит на месте. Еще успеем остановить игру. Ладно, к нему приближаться не хочу, боюсь, потому что страшно мне. Ну ладно, маску мы получили. Да, моя собачка. Выбираться, короче, давайте выбираться уже.
Я еле туда зашел, жирный, наверное, стал. Салюты взрывают у меня. А, еще спасем еще одну. Короче, прошли 9:45, я думаю. Ладно. Вот, кстати, вот ютубер Топси Плей. Да, вот я как раз таки его и смотрю. Всем советую, очень хороший этот ютубер по хоррорам. Снимает там всякие хоррор-тайлы, какие-то там метели. Короче, вообще хороший чел. Также я смотрю Винтик. Короче, ладно. Давайте всем пока, всем.